Нонна Менделеевна Слепакова, Санкт-Петербург. Попытка к бегству. Город, где хнычет гармошка, город, где рычит резня, темечком чувствовать можно, но оглянуться нельзя. Там огнедышащие купы вспухших церквей и домов, там освежеваны трупы нерасторопных умов. Но посреди геноцида, спида, без стыда, вранья, синяя грусть гиацинта в хрусткой обертке. Моя, Боже, дозволь уроженке с пулковских глянуть высот, хоть на бетонной стенке с черными зенками сот. Как убежишь без оглядки, без оборота назад, в том же ли стройном порядке мой покидаемый ад? Так же ли кругло на грядке головы ближних лежат? Так же ли в школьной тетрадке хвостик у буквы поджат? Слушаться я не умею и каменею на том, ломит кристаллами шею, сводит чело с животом, дальнего запаха гари больше не чует мой нос. Губы, что вопль исторгали, оцепенели на гос. Не в назидание бабам солью становится плоть, в непослушании слабом пользу усмотрит Господь. Чтоб на холме я блистала, дивно бела и тверда, солью земли этой стала и не ушла никуда. Стихи о трех повешенных. В Ленинграде у кинотеатра «Гиганта» в месте полуокраинном, полупустом три фашиста повешены были когда-то, в 45-м, а может быть, в 46-м. Немцы были не шишки, их по разнарядке Ленинграду прислали. На этот процесс ленинградцы пришли посмотреть. В ленинградке нездорово-здоровый возник интерес. Мать с отцом не пошли, но про казнь толковали. Это им за блокаду, за бомбы в ночи. Содрогались и едко вдавались в детали про язык синеватый, про струйку мочи. Я полвека по площади этой не просто прохожу, непременно гадаю в тот миг, где же точное место глаголя помоста, где текла эта струйка. Болтался язык, где толпу и влекла, и морозно знобила неизвестных мерзавцев публичная смерть, где чужих по раздверстке чужбина казнила, среди чужих прибежавших на это смотреть. Где мой город? Победный средневековый превращал справедливое мщение в позор, и взлетал леденеющий свист подростковый, безразлично пронзителен, зрелищно зол. Стихи о дурной погоде. Как любили непогоду стихотворцы старины, в снег и в дождь, в большую воду были просто влюблены. Вот несется медный всадник, весь как божья гроза, аж оттаптывает задник у бегущего шиза.
Дождь с упорством аккуратным монотонит не спеша под подъездом, под парадным мокнет ржавая душа. А вьюга такая спасея, что воистине простор, то ли бесу, то ли массе, то ли выстрелу в упор. Ах, поэты, как вы правы в этой сумрачной любви. В дождь ансамбли величавы, схожи граждане с людьми. Дождь пройдет и загуляет благодушный каннибал, что дышать не позволяет мне за тихость ставит бал. На окно аппаратуру ставит добрый людоед. Веселят его натуру водка, музыка и свет. Солнцем сладко припеченный он глядит из шалаша. Визгом Аллы Пугачевой мысли смертников глуша. История памятника. Памяти моего деда М.В. Валерианова, красного директора печатного двора, умершего в 1938 году. Я деда знала глыбой вековечной на кладбище Смоленском. Меж дерев стоял он на дорожке поперечной, от зноя и от стужи посерев. Другого деда не было в помине. Я помню лишь гранитный обелиск, да то, что мне про деда говорили все наши, выметая прелый лист, что вышел из наборщиков, от кассы в директора, и власти облечен, хозяйски правил, уважая массы, был независим, значит, обречен. Но повезло. Он спасся тем, что умер, что вовремя убрался, отлетел и не завыл, осведомляя. Зуммер, донос готовый, не зашелестел. Не прозвучал оттолкнуто печальный дрожащий шепот. Ночью взяли вдруг. И ставил деду памятник, печатный в складчину с Академией наук. На памятнике книга. Серп и молот, гранит гранен, затесан узко ввысь, отполирован. Клинцевита молот и горд, что до него не добрались. Он был надежным знаком, идеалом фамильного бессмертия родни, всех близких пережил. Перестоял он, его свалили только в наши дни. Хоть мы тебя не знаем, ты... Помеха, ты шишкой был, так получай свой шиш. Ты в камень, значит, спрятался. Потеха, попался, ни хрена не убежишь. Непостижимо, акция ночная, ватага, ломы, уханье и свист. Вся жизнь, плевок, что это, что иная. И рухнул дед, вернее, обелиск. Потом я возмещу свою утрату. И деда на фундамент подниму, поставлю за немыслимую плату для вечности, ненужной никому.